Йоу, православные, сегодня праздник, мои поздравления. Нисколько не иронизирую и без тени глумления. Приветствую население России и окраин, и старый млад. Будьте здоровы, друзья, пусть будет каждый рад и богат. Духовно и физически, пожелаю прежде всего света. Ибо за бесконечную зиму достает почти полное отсутствие цвета. Все либо черно, либо серо, не разобрать, где добро, где зло. Бежишь от дома до метро, так темно, что стынет нутро. Мрак, когда ложишься, и мрак, когда встаешь. Живешь, как медведь в берлоге, или как какой-нибудь еж в зимней спячке. Не, желаю вам солнца в небес синеве. Праздник же сегодня, купаться пошли прямо здесь, в Неве.